Всем привет, дорогие друзья, с вами Гаене, и вы находитесь на моем канале, где мы вместе с вами изучаем французский язык. И сегодня мы продолжаем рубрику разбора интервью. Сегодняшним нашим гостем является Моника Беллуччи, в принципе, что вы уже поняли по названию видео. Но сейчас сразу же возникнет вопрос. Моника Беллуччи итальянская актриса. Да, ее родной язык итальянский, и французский ей не родной, но при этом она очень хорошо говорит по-французски. Если вы что-то слышали об этой актрисе, может, вы знаете, что она играла во многих французских фильмах на французском языке и долгое время была замужем за Винсент Касселем, французским актером. То есть Монику Беллуччи с Францией и французским языком очень много чего связывает, и говорит она по-французски очень хорошо. Правда, у нее есть легкий итальянский акцент, и иногда проскальзывают такие какие-то маленькие огрехи, но говорит она очень хорошо по-французски в общем и целом. И сегодня мы с вами разберем отрывок, как это банально не прозвучит, отрывок, где Моника говорит о красоте и старении. Как вы знаете, помимо того, что Моника хорошая актриса, в моем понимании, она также считается эталоном красоты, и соответственно, когда вспоминают о Монике Беллуччи, сразу же думают о модели, красивой женщине, чем об актрисе. Но банально, но тем не менее, решила взять отрывок именно размышления Моники по поводу красоты и старения. Как раньше, полное видео, ссылку, видео само по себе короткое, но мы его чуть-чуть сократим, ссылку на полное видео я оставлю в описании, ну а мы с вами просмотрим большую часть этого двухминутного видео. Давайте, как всегда, полностью просмотрим наш отрывок, прослушаем, а потом уже будем поэтапно разбирать. Поехали! L'âge, c'est pas du tout un problème pour vous. L'âge, c'est pas un problème. L'âge, bien sûr, de vieillir, c'est pas, non, comment on peut dire, c'est pas la chose la plus belle au monde, mais je crois qu'il faut faire avec. Et alors que moi, j'ai envie de vivre très longtemps, parce que j'ai adoré mes grands-mères, j'ai trouvé que c'était des femmes magnifiques, et que, voilà, du coup, quand je voyais leur vieillesse, je voyais pas ça comme un défaut du tout. Et du coup, je me dis que savoir vieillir, c'est aussi une belle aventure. Mais vous savez vieillir et vous assumez tout, les rides. Alors dès qu'il faut faire une de magazine féminin sur une actrice, une star sans phare, on fait appel à vous. Sans maquillage, sans phare, vous assumez systématiquement. Alors que ce n'est pas le cas de beaucoup d'actrices ou de mannequins ou de femmes célèbres. Je ne suis pas une héroïne. Disons que j'assume ça aujourd'hui. Après, dans 10 ans, je ne sais pas. J'arriverai, je serai comme ça. Je ne sais pas. Non, parce que la chirurgie esthétique, vous avez un discours assez ferme à l'égard de la chirurgie. Non, parce que moi, je ne juge pas qui l'a fait. Ça veut dire que si quelqu'un a envie de se refaire et se sent mieux après, pourquoi pas? Voilà. Et moi, je parle de moi aujourd'hui. Je ne sais pas ce que je serai dans 5 ans, 6 ans, 10 ans. Je ne sais pas comment je vais prendre tout ça. Aujourd'hui, voilà, je me dis que mes rides racontent ma vie et voilà, et je me sens en phase avec moi-même. Je pourrais, peut-être qu'on pourrait te dire, tu pourrais faire ci, tu pourrais faire ça, peut-être être même plus belle, mais si tu ne te reconnais pas, et si quand tu te regardes à la glace, tu ne reconnais pas ton visage, c'est pas la peine. On a plein d'exemples en tête. Hein. Вот такой отрывок. Всего длится он минута 43. Как видите, может быть, немного длинное будет сегодняшнее видео, посмотрим. Но Моника говорит достаточно медленно, как вы слышали. Давайте разбирать поэтапно, что именно она говорит. Есть несколько интересных выражений в этом диалоге, практически монологе, да. Итак, начнем сначала. Первая фраза. L'âge, c'est pas du tout un problème pour vous. И тут журналистка говорит: «L'âge, c'est pas du tout un problème pour vous». Возраст – это вовсе не проблема для вас. L'âge, c'est pas du tout un problème pour vous. L'âge, c'est pas du tout un problème pour vous. L'âge, c'est pas un problème. L'âge, bien sûr, de vieillir, c'est pas, non, comment on peut dire, c'est pas la chose la plus belle au monde. И тут Моника говорит, немного запинаясь, что мы ей прощаем, это ее не родной язык. L'âge, c'est pas un problème. L'âge, bien sûr, vieillir, c'est pas, comment on peut le dire, c'est pas la chose la plus belle au monde. Ну, я вам тут с этими запинаниями ее проговорила текст, да. Но в общем и целом, возраст – это не проблема. Возраст, конечно, стареть
Это, как сказать, не самая красивая вещь в этом мире. Вот что она говорит. Давайте еще раз прослушаем. Là, je sais pas un problème. Là, bien sûr, de vieillir, c'est pas, non, comment on peut dire, c'est pas la chose la plus belle au monde. Моника произносит «de vieillir». «De», конечно, тут лишнее. Прости мне этот момент. То есть l'âge, bien sûr, запинается она. Vieillir, c'est pas, non, comment on peut le dire, c'est pas la chose la plus belle au monde. Вот, в принципе, ее фраза была бы такой. L'âge, la vieillesse, c'est pas la chose la plus belle au monde. Je crois qu'il faut faire avec. Mais je crois qu'il faut faire avec. Говорит она, и это выражение faire avec, это синоним глагола accepter. Mais je crois qu'il faut faire avec, но я думаю, что нужно уметь это принимать. Такие вещи нужно принимать, то есть старение. Monde, mais je crois qu'il faut faire avec. Et alors que moi j'ai envie de vivre très longtemps, parce que j'ai adoré mes grands-mères. Et alors moi, qui ai envie de vivre très longtemps, и я, так кто хочет жить долго, да, et moi, qui ai envie de vivre très longtemps, puisque j'ai adoré mes grands-mères, говорит она. И тут маленький интересный момент. Говорит она это в пассе композе, произносит, по крайней мере, j'ai adoré mes grands-mères, но подразумевает наверняка parfait. J'adorais mes grands-mères. Я обожала своих бабушек. Très longtemps, parce que j'ai adoré mes grands-mères. J'ai trouvé que c'était des femmes magnifiques. Je trouvais в идеале que c'était les femmes magnifiques. Я считала всегда, что это были великолепные женщины. Итак, у Моники, вы заметите в дальнейшем, маленькие проблемы с произношением звука «de» и «de», «je» и «je». Иногда она их путает, да? Давайте еще раз прослушаем этот маленький отрывок. Parce que j'ai adoré mes grands-mères. J'ai trouvé que c'était des femmes magnifiques. Et que, voilà, du coup, quand je voyais leur vieillesse, je voyais pas ça comme un défaut. Et voilà, quand je voyais leur vieillesse, je voyais pas ça comme un défaut. Когда я видела их старение, я не видела это как недостаток. Un défaut – это недостаток. Она вот это уже все говорит вам parfait. Тут, видимо, проще дифференцировать времена, потому что, опять же, в passé composé, видите, звучит j'ai adoré. Вам parfait звучит j'adorais. И, наверное, если углубленно не учить грамматику, оно путается, что, наверное, у Моники и случилось. Et que, voilà, du coup, quand je voyais leur vieillesse, je voyais pas ça comme un défaut du tout. Et du coup, je me dis que savoir vieillir, c'est aussi une belle aventure. Et du coup, je veux dire que d'être, говорит она, потом она понимает, что говорит, что это не то, и выходит. Et du coup, je veux dire que savoir vieillir, c'est aussi une belle aventure. В общем, я хочу сказать, что уметь стареть, это тоже интересное приключение, прекрасное приключение. Нужно уметь стареть, другими словами, да? Donc, c'est aussi une expression, тоже такое выражение, c'est aussi une belle aventure. C'est une belle aventure, это красивое приключение. Прослушаем еще раз. Et du coup, je me dis que savoir vieillir, c'est aussi une belle aventure. И дальше у нас говорит журналистка. Mais vous savez vieillir et vous assumez tout, les rides. Mais vous savez vieillir et vous assumez tout. Но вы умеете стареть и вы принимаете все. Assumer, глагол, это тоже синоним глагола accepter, принимать. Assumer, это принимать на себя, смириться, мириться с чем-то. Donc, vous savez vieillir, вы умеете стареть и вы принимаете все. Mais vous savez vieillir et vous assumez tout, les rides. Alors dès qu'il faut faire une de magazine féminin sur une actrice, une star sans phare, on fait appel à vous. Alors, dès qu'il faut faire la une des magazines féminins, une star sans phare, on fait appel à vous. Итак, как только нужно появиться на обложке, на первых страницах
со слоганами «Звезда без прикрас», сразу же все обращаются к вам. И тут есть несколько сразу же интересных выражений, да? Faire la une des magazines féminins, что означает появляться на первых страницах журналов. Да? Это устойчивая фраза faire la une, то есть passer en première page d'un magazine ou d'un journal. Также, если что, есть выражение être à la une, это быть на первой странице газет, быть на обложке, oui, и faire la une des journaux, это тоже появиться на первой странице газет. Итак, dès qu'il faut faire la une des magazines féminins, как только нужно появиться на первой странице женских журналов, une star sans phare, под слоганами «Звезда без прикрас». Если что, слово «phare», «phare» — это румяна, наверное, женщины знают, но выражение «sans phare» означает «без прикрас», что-то без прикрас. Да? Соответственно, «une star sans phare», «звезда без прикрас», вот как она есть, «on fait appel à vous». Сразу же призывают к вам, обращаются к вам. «Faire appel à quelqu'un» — это обращаться к кому-то. Mais vous savez vieillir et vous assumez tout, les rides. Alors dès qu'il faut faire une de magazine féminin sur une actrice, une star sans phare, on fait appel à vous. Sans maquillage, sans phare, vous assumez systématiquement. Sans maquillage, sans phare, vous assumez systématiquement. Без макияжа, без прикрас, вы постоянно, систематически принимаете это. Опять глагол assumer, то есть брать на себя, смириться, принять. Oui. Vous assumez systématiquement. Sans maquillage, sans phare, vous assumez systématiquement. Alors que ce n'est pas le cas de beaucoup d'actrices ou de mannequins ou de femmes célèbres. Alors que ce n'est pas le cas de beaucoup d'actrices, de mannequins, des femmes célèbres. Тогда как это вовсе не так со многими актрисами, манекенщицами и знаменитыми женщинами. Выражение «c'est pas le cas» или если полностью «ce n'est pas le cas» означает «дело обстоит вовсе не так». Вот «ce n'est pas le cas». Тогда как дело обстоит вовсе не так со многими актрисами. Это совсем другое дело со многими актрисами, манекенщицами и знаменитыми женщинами. Еще раз прослушаем. Vous assumez systématiquement, alors que ce n'est pas le cas de beaucoup d'actrices ou de mannequins ou de femmes célèbres. Ну и вот ответ Моники. Je ne suis pas une héroïne. Disons que j'assume ça aujourd'hui. Après, dans 10 ans, je ne sais pas. Je suis pas une héroïne. Я не героиня. Je peux assumer ça aujourd'hui. Я могу принять это сегодня. Après, dans 10 ans, je ne sais pas. А вот потом, лет через 10, я не знаю. De mannequins ou de femmes célèbres. Je ne suis pas une héroïne. Disons que j'assume ça aujourd'hui. Après, dans 10 ans, je ne sais pas. Après que j'arriverai, je serai comme ça. Je ne sais pas. Non, non, parce que la chirurgie esthétique. Ну, тут достаточно сложно разобрать. Вообще в таких ток-шоу, да, тут они прибивают все время друг друга. Итак, еще раз она говорит, je peux assumer ça aujourd'hui, après, dans 10 ans, je ne sais pas. J'y arriverai, je serai comme ça, говорит она. Я к этому приду, да, я до этого дойду, то есть до какого-то там возраста, j'y arriverai, et je serai comme ça, показывает она, наверное, может быть, буду вся такая обвисшая, страшная, je sais pas, mais я не знаю, то есть она пытается сказать, что я не знаю, как изменится мое мнение лет через 10, может быть, я когда доживу до этого возраста, буду так страшно выглядеть, что поменяю свое мнение, да. Disons que j'assume ça aujourd'hui. Après, dans 10 ans, je ne sais pas. Après que j'arriverai, je serai comme ça. Je ne sais pas. Non, non, parce que la chirurgie esthétique, vous avez un discours assez ferme à l'égard de la chirurgie. И журналист говорит, журналистка, mais non, mais parce que la chirurgie esthétique, vous avez un discours assez ferme à l'égard de ça. Нет, ну, потому что насчет эстетической хирургии у вас достаточно жесткий, четкий дискурс, если дословно, то есть вы очень четко высказываетесь à l'égard de ça. À l'égard de – это по отношению к чему-то. À l'égard de ça. Donc, vous avez un discours assez ferme. У вас очень четкая позиция à l'égard de ça.
по отношению к этому. Je sais pas, quand j'arriverai, je serai comme ça, je ne sais pas. Non, Mais- non, parce que la chirurgie esthétique, vous avez un discours assez ferme à l'égard de la Non, chirurgie parce que moi, je À l'égard de ça или à l'égard de la chirurgie эстетик, походу она все-таки произносит это еще раз. Но не так уж это и важно. И ответ Моники. Vous avez un discours assez ferme à l'égard de la Non, chirurgie parce que moi, je ne juge pas qu'il a fait. Ça veut dire que si quelqu'un a envie de se refaire et se sent mieux après, pourquoi pas? И Моника говорит, non, mais parce que je juge pas qu'il a fait. И тут кое-чего не хватает в ее речи. Давайте еще раз прослушаем и попробуем исправить ее ошибку. Vous avez un discours assez ferme à l'égard de la Non, chirurgie parce que moi, je ne juge pas qu'il a fait. Вот, je juge pas qu'il a fait. Думаю, вы слышите так же, как и я. То есть ей не хватает чего-то во фразе. Скорее всего, je ne juge pas celui qui l'a fait. И я не сужу того, кто это сделал. По-моему, слово «того» здесь явно потерялось. Я не сужу того, кто это сделал. Или мы можем сказать «je ne juge pas celui qui l'a fait». Мы можем согласовать participe passé, и это переведется как «я не сужу того, кто ее сделал», то есть пластическую хирургию. Да? Мы можем тогда согласовать COD. Ну, в общем, потерялось у Моники маленькое слово, но ничего страшного. То есть она имеет в виду «je ne juge pas celui qui l'a fait», я не сужу того, кто это сделал. Vous avez un discours assez ferme à l'égard de la Non, chirurgie parce que moi, je ne juge pas qu'il a fait. Ça veut dire que si quelqu'un a envie de se refaire et se sent mieux après, pourquoi pas? Ça veut dire, si quelqu'un a envie de se refaire et se sent mieux, pourquoi pas? То есть, ça veut dire, то есть, это значит, если точнее, это значит, если кто-то хочет себя переделать и себя почувствовать лучше, почему бы нет? Ça veut dire, si quelqu'un a envie, имеет желание, да, a envie de se refaire et se sent mieux après, pourquoi pas? Que si quelqu'un a envie de se refaire et se sent mieux après, pourquoi pas? Кстати, обратили внимание, опять Моника произносит «се» вместо «с». Напоминаю, это звук «с». Есть разница, вот это звук «се», это звук «с». И они во французском передают разные части речи. Поэтому, ну опять же, мы Монике это можем простить. И вообще, в принципе, понятно, что она говорит, но помните, это разные вещи и разные звуки. Se refaire et se sent mieux après, pourquoi pas? Voilà, et moi, je parle de moi aujourd'hui. Voilà. Et moi, je parle de moi aujourd'hui. Вот. А я говорю о себе сегодня, говорит Моника. Et moi, je parle de moi aujourd'hui. Je ne sais pas, est-ce que je serai dans 5 ans, 6 ans, 10 ans, je ne sais pas. Je sais pas, и она говорит, est-ce que je serai dans 5 ans, 6 ans, 10 ans? Я не знаю, буду ли я через 5, 6, 10 лет, и она обрывает речь. Скорее всего, она хотела сказать, je sais pas comment je serai dans 5 ans, 6 ans, 10 ans. Я не знаю, какой я буду через 5, 6 или 10 лет. Скорее всего, она хочет сказать это. Je ne sais pas, est-ce que je serai dans 5 ans, 6 ans, 10 ans, je ne sais pas comment je vais prendre tout ça. Je sais pas comment je vais prendre tout ça. Я не знаю, как я к этому всему отнесусь. Глагол prendre – это воспринимать еще, относиться. Поэтому тут она говорит абсолютно правильно. Je sais pas comment je vais prendre tout ça. Я не знаю, как я ко всему этому буду относиться позже, да? Aujourd'hui, voilà, je me dis que mes rides racontent ma vie et voilà. Aujourd'hui, voilà, вставляет она, сегодня je me dis que mes rides racontent ma vie. Я говорю себе, я думаю, другими словами, более правильно, да, я думаю, что мои морщины рассказывают о моей жизни. Oui. Je ne sais pas comment je vais prendre tout ça. Aujourd'hui, voilà, je me dis que mes rides racontent ma vie et voilà, et je me sens en phase avec moi-même. И вот эта хорошая фраза «je me sens en phase avec moi-même», что означает «я чувствую себя в гармонии». «Je me sens en phase avec moi-même». Я чувствую, что я гармонично себя на данный момент ощущаю. Vie et voilà, et je me sens en phase avec moi-même. Je pourrais, peut-être qu'on pourrait te dire, ah, tu pourrais faire ci, tu pourrais faire ça,
peut-être être même plus belle. Дальше она чуть запинается, говорит, je pourrais peut-être, я могла бы, возможно, on pourrait peut-être, мне могли бы, возможно, dire, on pourrait peut-être dire, tu pourrais faire ci, tu pourrais faire ça, ты могла бы сделать это, ты могла бы сделать то. Et être mais plus belle, и быть даже красивее, говорит она. Прослушаем еще раз. Je pourrais, peut-être qu'on pourrait te dire, ah, ben, tu pourrais faire ci, tu pourrais faire ça, peut-être être même plus belle, mais si tu ne te reconnais pas. Mais si tu te reconnais pas, а что, если после этого ты себя не узнаешь? Mais si tu te reconnais pas. Et si quand tu te regardes à la glace, tu ne reconnais pas ton visage. Et si, quand tu te regardes à la glace, tu reconnais pas ton visage. И если ты, когда ты смотришь в зеркало, ты не узнаешь своего лица, говорит она. Et si quand tu te regardes à la glace, tu ne reconnais pas ton visage. Вот, и на этом моменте мы как раз с вами и прервемся. В принципе, Моника все основное, что хотела сказать, сказала. Если хотите, можете досмотреть до конца это видео. Там потом идет целое разглагольствование ведущих, не очень важная информация, но последняя фраза, сказанная Моникой, тоже весьма интересна. Так что, если вам интересно, можете перейти на полное видео и прослушать. И давайте еще раз полностью посмотрим этот фрагмент, и потом я отдельно выделю вам лексику, ну и еще раз подрезюмирую некоторые особенности произношения Моники Белуччи. Parfois, l'âge, c'est pas du tout un problème pour vous. L'âge, c'est pas un problème. L'âge, bien sûr, de vieillir, c'est pas, non, comment on peut dire, c'est pas la chose la plus belle au monde, mais je crois qu'il faut faire avec. Et alors que moi, j'ai envie de vivre très longtemps, parce que j'ai adoré mes grands-mères, j'ai trouvé que c'était des femmes magnifiques, et que, voilà, du coup, quand je voyais leur vieillesse, je voyais pas ça comme un défaut du tout. Et du coup, je me dis que savoir vieillir, c'est aussi une belle aventure. Mais vous savez vieillir et vous assumez tout, les rides. Alors dès qu'il faut faire une de magazine féminin sur une actrice, une star sans phare, on fait appel à vous. Sans maquillage, sans phare, vous assumez systématiquement. Alors que ce n'est pas le cas de beaucoup d'actrices ou de mannequins ou de femmes célèbres. Je ne suis pas une héroïne. Disons que j'assume ça aujourd'hui. Après, dans 10 ans, je ne sais pas. J'arriverai, je serai comme ça. Je ne sais pas. Non, mais... non, parce que la chirurgie esthétique, vous avez un discours assez ferme à l'égard de la chirurgie. Non, parce que moi, je ne juge pas qui l'a fait. Ça veut dire que si quelqu'un a envie de se refaire et se sent mieux après, pourquoi pas? Voilà. Et moi, je parle de moi aujourd'hui. Je ne sais pas ce que je serai dans 5 ans, 6 ans, 10 ans. Je ne sais pas comment je vais prendre tout ça. Aujourd'hui, voilà, je me dis que mes rides racontent ma vie et voilà, et je me sens en phase avec moi-même. Je pourrais, peut-être qu'on pourrait te dire, ah, ben, tu pourrais faire ci, tu pourrais faire ça, peut-être être même plus belle, mais si tu ne te reconnais pas, et si quand tu te regardes à la glace, tu ne reconnais pas ton visage, c'est pas Вот такой отрывок. Итак, если взять интересную лексику, тут, конечно, интересная фраза faire avec, что означает accepter, принять, смириться с чем-то. Также глагол assumer тоже означает принять, взять на себя, принять что-то, смириться с чем-то, assumer quelque chose. Выражение sans phare, без прикрас. Oui, une star sans phare. Вы увидели там обложки журналов, звезда без прикрас. Faire appel à quelqu'un, призывать, звать кого-то, обращаться к кому-то. Faire appel à quelqu'un, и ведущая говорит, on fait appel à vous, сразу же зовут вас, как только хотят сделать faire la une. Вот еще одно выражение, faire la une des magazines, сделать, появиться на первой обложке, на первых страницах газеты, либо журнала в данном случае. Ce n'est pas le cas, это совсем другое дело по-русски, да. Ce n'est pas le cas, например, я вам дам контекст. Je pensais que tu étais quelqu'un de bien, mais finalement, je vois que ce n'est pas le cas. Я думала, что ты был хорошим человеком, но в конечном счете вижу, что это вовсе не так. Que ce n'est pas le cas, это совсем не так, совсем другое дело, совсем не так, в общем, да.
Еще одно выражение à l'égard de, по отношению к чему-то. Oui, vous avez un discours assez ferme à l'égard de ça, à l'égard de la chirurgie esthétique, по отношению к пластической хирургии. И также выражение se sentir en phase avec moi-même, чувствовать себя гармонично, чувствовать себя хорошо, se sentir en phase avec moi-même, сказала Моника. Если, в общем, охарактеризовать ее речь, думаю, вы сами услышали, говорит она достаточно неплохо, конечно, запинается, конечно, иногда делает маленькие ошибки, но учитывая, что, во-первых, она говорит на камеру, это не ее родной язык, хоть она долгое время жила во Франции, тем не менее, она вообще-то не лингвист, она актриса, но можно ей простить ошибки, у нее достаточно неплохое произношение, но вы слышали, как у нее хромают звук в открытом слоге, то есть se sent, oui, quelqu'un se sent bien, она произносит как se sent, или se regarde, она говорит se regarde, ну, у нее такой может проскользнуть, скажем. В принципе, у меня такое тоже проскальзывает, поэтому прошу очень сильно на Монику не кидаться в комментариях. В общем, это те ошибки, которые часто делают иностранцы, именно открытый и закрытый звук. Помните, когда слог открытый, это звук je, me, se, te, да? Когда звук закрытый, слог закрытый, да? То, соответственно, звучит это как me, te, se. То есть, когда мы говорим закрытое, это значит, что пишется согласное, хоть она и не читается, да, грубо говоря. Это тогда закрытый слог. И читается, произносится по-другому, да, se, me, te, de и тому подобное. Ну вот, это было такое женское видео. Надеюсь, мужской половине аудитории тоже было интересно послушать мнение Моники по поводу старения и красоты, и, в общем, какие-то такие, я думаю, интересные выражения, которые могут пригодиться в жизни, ну и вообще для понимания каких-то выражений из прессы и не только. Как и раньше, спонсоры канала вы найдете полный текст отрывка в документе. Я оставлю его в нашем закрытом сообществе, чтобы вы могли прочитать полностью текст, ну и плюс я вынесу отдельно лексику. Всем большое спасибо за внимание, спасибо за лайки и за комментарии. Мы обязательно с вами увидимся в следующем видео. Я буду продолжать разборы, но также видеоуроки. Не переживайте, те, кто ждет именно видеоуроки, в ближайшем времени они тоже будут. Вот. Так что вот на этом все. И, конечно, не забудьте подписаться на мой телеграм-канал, если вы этого еще не сделали. И увидимся в следующем видео. Merci beaucoup de votre attention et à la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.